Всем привет, на канале Велоприседания. Сегодня я и мой, мой кот Морчик снимаем видео. Нам для нового видео понадобится стакан, немножко воды, я взял полный стакан, вот. такие тени, мисочка, прозрачную штуку, и такие тени, мешалочка

да, я, я, я сам не люблю розовый Теперь Каяна да, вот А теперь как ты не, не, не можно было бы одягнуть рабочек, не чувствовать себя себе богиней, <связь> ось цей клачик, ой, шикарный, Соби б я дуже хотела мати гардеробную, это шикарный Це, напевно, мрія будь-якої дівчини в гардеробі. Така, напевно, коштує тисяч 15-20 доларів. Так відбігла і пішла з цією сочкою. Речі маленькі, класні, дуже такі дорогі. Справи, панянка. Думаю, ти собі принц.

я приехала. Ты приехала? я приехала из Николаева. Да ты что? Да ты, Таня, ты, поехала? Не может быть. Да, но ну, какой-то странный человек. Такой, космос, космос. Здесь живет только Таня и мама? Они двое с мамой, да? Папа умер. А где мама? А мама уехала а, да. на дождь. А, На, на заработки? Наверное. Да, да, да. Я, да. я, не, ожидала. я не ожидала увидеть э, только тетю, потому что мне казалось, что я веду полноценную семью.

ну что, ты сразу видишь, все прекрасно. ты иди именно туда, куда я тебя послала. Вот, блядь. Вот, блядь. И... Вот, оттуда стружка летела пыль и о, очень много было блядь. наверное, это Вот, да? блядь. Ты скины туалеты, самое сложное было это. Нашу мешалочку. <свеч> это моя ручка. Там были разводы от мочи. Шоу, Я хорошо как, по позаметал, а можно с холтовым полной. Запах лорки смешался с о, запахом туалета, и получилась какая-то гремучая смесь. Мне нужно на самом деле на честному да, ну это ху. Подавать всего лишь хулах, но все-таки доделала. Это чтобы красный выглядело. Ну такой цвет помады мне нравится, но туалета я не уверена. После этой хлопки так Внутри туалета я решила покрасить зеленым, потому что все-таки в этой комнате надо разнообразие. У меня начала кружиться голова и меня начала тошнить. Куда? Я очень боялась испачкать свою обувь и потеряла досточку на порог, которая шаталась. Досточка меня не выдержала. Солнце я не Таня, туалет это тебе, я никогда не забуду. Когда я побачила, что там на пороге было, то я была в шоке. Ставьте с луны.

Sì, <ф society> <Hintermerrim> Дух,

Нужно все промочить, потому что он очень многое пишет, но нехорошо. А потом, если промочить, он обмазать, обмажет, а не пишет, не вытянет. Здравствуйте! Ну, кому понравилось это видео, ставьте лайки, большие-большие лайки. всем пока